апреля исполнилось 45 лет со дня основания Всемирной акции «Всемирный день Земли». Сегодня мы услышим, какие вы проблемы экологические озвучите. Вы помните, что выступление должно быть ярким, выступление должно быть динамичным, и вы знаете, что мы ограничивали время выступления пятью минутами. Ваше выступление, ребята, сегодня будет оценивать жюри в составе председателя жюри Зинаида Васильевна. Поприветствуем, заместитель директора школы Лариса Николаевна. Наш отдельный вдохновитель Андрей Вячеславович. с вами много интересных мероприятий, дает вам много интересной информации. Это Людмила Васильевна. Итак, мы приглашаем на сцену агент бригады 6-го А-класса представителей города Жемчужный. Смотрю на глобус, шар земной, вдруг вздохнул он, как живой, и шепчут мне, какерики, ты береги нас, береги, в тревоге рощи и леса слеза, и тихо просят родники. Ты береги нас, береги, Спустит глубокая река, свои теря берега. Слышу голос твои, ты береги нас, береги. Один бригада шестого А класса С. О. Спасем окружающую среду. В этот зрительный зал мы сегодня пришли, чтобы вновь говорить о проблемах земли. Пусть услышат нас все и, конечно, поймут, и полезным делам поскорее перейдут. Когда ты, собравшись с последними силами, создал Господь планету красивую, дал ей форму шара большого, посадил там, посадил там деревья, цветы, травы, и красоты. Много животных там стало водиться, змеи, слоны, черепахи и птицы землю спасите, хлебом засейте. Все совещаю вам я -то. Вы берегите эту святыню. Дерево, трава, цветок птицы и всегда умеет защитить. Если будут уничтожены, на планете мы останемся одни. Что случилось, что забылось, что сломалось? Все яснее понимаю, видите, на земле уже природы не осталось и живем мы в окружающей среде. Все сильнее ощущаю полный трат, ужас, флор и фауна на росла. А в салат на хамря они не травы и не в каждой не сидят. Все тревожно нам планете. год от года. Понятно, даже комару. Либо будем уберечь свою природу, либо вылетим в зонную дыру. Все мы люди любим отдыхать на природе, но вот иногда из этого входит. Ложимся скорее. Тут уж нам не помешают. Жги и рев, уби и пей. Урны нет, неси в кусты. Мы с природой на ты. Банки землю закопают, мусор писал разбросать. Печку скинем все бутылки. Вот они все бутылки. Цари, молчи, природа. Цари, маши, лес и воду. А теперь танцуем.

Мы вот его наделали. Вы посмотрите.